Всем привет! Сегодня мы поговорим о точечной сварке литий-ионных аккумуляторов. Почему их нежелательно паять и какие недорогие девайсы для сварки можно заказать в Китае. Сейчас у все большего количества людей появляется необходимость в сборках, состоящих из разного количества литий-ионных аккумуляторов, чаще всего формата 18650. Все это может понадобиться в моделизме, в набирающем популярность электротранспорте и других сферах. На предприятиях литий-ионные аккумуляторы сваривают на специальном оборудовании методом контактной сварки. До последнего времени очень часто, в том числе и на YouTube, слышалось много советов о спайке литий-иона к паяльникам. Но делать этого не рекомендуется, так как это может повлиять на емкость банок в сборке, на неравномерную их зарядку и, как следствие, это может привести к взрыву. В продаже существуют различные аппараты точечной сварки. Стоят они не то чтобы заоблачно, при условии, конечно, частого использования, но все же и не 3 копейки. Если же вы не планируете очень частое применение аппарата или хотите просто попробовать себя в этом деле, то на AliExpress появились намного более доступные, но вполне работоспособные девайсы для точечной сварки. Ссылки на них будут в описании под роликом. Отдельные банки сборки аккумулятора свариваются между собой с помощью никелевых пластин, которые также можно заказать на AliExpress. Пластины продаются как в виде отдельных кусков, так и в виде ленты. Хочу обратить внимание, что очень важно правильно выбрать толщину и ширину ленты для сварки. Для их выбора необходимо знать максимальный ток, который будет протекать по вашей сборке. В этой таблице указана зависимость ширины и толщины ленты от максимальной силы тока. Можете поставить на паузу и сделать скриншот таблицы, или сохранить где-нибудь ссылку на данный ролик. Также следует знать, что контактной сварке поддаются элементы только с плоским полюсовым контактом. Это очень важно, так как надежность и вообще возможность приварить самую тонкую и узкую токопроводящую пластину можно к плоской поверхности размером в диаметре не менее 5 мм. Это надо учитывать при выборе типа размера свариваемых аккумуляторов. А теперь рассмотрим сварочный аппарат, который представляет собой плату с входящими в комплект 2 проводами со щупами для сварки и 2 проводами для подсоединения к источнику питания, плюс еще некоторые компоненты. Если вы умеете держать в руках паяльник, то вам не составит труда быстро собрать всю конструкцию. На плату должен подаваться ток напряжением от 12 до 14,6 вольта и довольно большой силой, которая должна быть не менее 150 ампер. Подойдет, например, автомобильный аккумулятор или любой другой мощный аккумулятор с необходимым напряжением и силой тока. Управляется данный аппарат с помощью единственной кнопки и светового индикатора. Существует несколько режимов сварки, которые отличаются друг от друга длиной импульса, во время которого и производится кратковременный нагрев и сама сварка. Переключение между режимами происходит с помощью долговременного нажатия на кнопку. Понять, что режим поменялся, можно по смене индикации на светодиоде. Для начала сварки нажимать ничего не надо. Мы просто ставим щупы на свариваемую поверхность и ждем характерного звука. Также могут появляться искры. Также в продаже существует еще один подобный аппарат, на плате которого установлен разъем для подключения аккумулятора типа XT60, что на мой взгляд очень удобно. В комплекте идет аккумулятор на 1,8 ампер-часа с разрядным током до 180 ампер. Можно заказать плату и без аккумулятора, если он у вас уже есть, или если вы нашли, где его можно взять подешевле. Принцип работы данного аппарата такой же, как и у предыдущего, поэтому мы не будем подробно его рассматривать. Вы можете посмотреть более подробную информацию на странице у продавца и решить для себя, что вам больше подходит. На этом, пожалуй, все. Надеюсь, что этот ролик был для вас полезен. Будьте внимательны при любых работах, связанных с электричеством, и обязательно соблюдайте правила техники безопасности. Ссылки на представленные в ролике аппараты будут в описании под видео. Удачных вам покупок, правильного выбора и пока!